Мастер 16 века. Взгляните. Моя роза 24 грани чистого света. Это вершина искусства. Ювелиры XX века. Прекрасная работа, коллега. Но позвольте показать вам будущее. Мой бриллиант имеет 57 граней. Каждая рассчитана, чтобы поймать и вернуть свет. Это не просто камень, это танец огня. Мастер 16 века. Невероятно. Он словно горит изнутри. Ваша работа — это магия.